Снова здравствуйте, друзья! С вами снова Валерий, снова об альтернативе и непосредственно о Меродии. Сегодня отличный день, погода солнечная, безветренная. И поэтому у меня есть мысль опустить ветрогенератор и сделать больше угол на лопастях. Значит, по наблюдениям в данный момент он стартует примерно 4,3. Ну, 4,5 уже железно он в работе. Ну, хотелось, чтобы стартовал он все-таки раньше. Солнце на закате, 2 часа и потемнеет, но я думаю, что я все успею. Ну, вот, видим, пружину нужно подтянуть, потому что все же она слабая. Так, и угол сделать больше. Вот этот угол, ну да, он здесь совсем маленький. Здесь совсем маленький угол. Мы ее подвернем. Чтобы увеличить угол, либо добавить, неважно, попускаем всего-навсего вот этот один болт. И лопасть можно крутить хоть на 360 градусов. Значит, вот я болт попустил и видим, лопасть свободно вращается. Это на любой угол. Хоть 360. Сейчас выставим углы. И все будет окей. Но это слишком большой. И большой сделаем вот так, вот такой угол. Я не засекал, но думаю, даже 5 минут не ушло на то, чтобы я сменил углы. Сменял с помощью вот такой вот приспособления, короче. Как я это делал? Попустил, вот ставил и относительно хвостовой балки отстреливал. Вот так вот. И с таким углом сделал все 3 лопасти. Вот видим, какой теперь здесь угол. То есть здесь порядка, может быть, где-то до 9 градусов. Сейчас посмотрим. Здесь стоять. Видим, здесь такой же. Вот видим, относительно хвоста. И здесь такое пролетело. Ну, короче, сейчас мы ее возвратим. Это видим. Ну да. Насколько она там точно, но сейчас посмотрим. Можно чуток увеличить эту. А нет, такая же. Все четко. Все четко. Так, и теперь добавляем обороты на винт. Для этого делаем эту пружину пожестче. То есть гаечку немного задавливаем эту пружину, чтобы она была пожестче. Потому что она, очень здесь слабая. Ну вот видим, практически на целый сантиметр я усилил пружину. Ну теперь она пожестче. Я думаю, что оборотов больше, чем 250 должно бы быть на винту. В общем, посмотрим, если что, отпустим назад. Может даже чуток отпустить вот так вот. Все, механизм собран. Вернее, я его не разбирал. Все затянул, проверил. Внутри он как новый. Смазка свое дело делает. Да и влага сюда не попадает. Очень даже достойно смотрится. Так, все, полностью собран. Готов к встрече с ветром. Ну, когда это будет, не знаю. На завтра снова дождь. И это сегодня бабье лето. То ли дедушкино, то ли непонятно какое, но тепло на улице. А завтра уже дождь передают. И, как говорится, снова осень, господа. Снова осень. Так, соседка пасет курей. Солнце еще там, где и было. То есть я потратил очень ерунду времени. После вчерашнего дня сегодня конкретно осень. Специально подошел под мачту ветрогенератора. Будет какой-то порыв, чтобы услышать, как же он все-таки работает. А он походу защищается.
вот видно, такими волнами обороты идут. Как бы нарастает, потом сбрасывается, нарастает и сбрасывается. То есть нужно еще подтягивать пружину, потому что вот он пошел. Слышно, легкий, слышно, вот угол увеличил. И появился такой зум небольшой на оборотах. Уже, наверное, неделю идут дожди. И эту ночь, целую ночь, дождь снова шел. Но разговор будет не о погоде, а о ветрогенераторе. Значит, я ничего о нем не снимал. После смены лопастей я ждал такого сильного ветра в порывах там 10 и больше метров. Но, увы, такого ветра у нас не было. Не дождался. И в данный момент буду опускать мачту, снимать этот ветрогенератор. В общем, этот ветрогенератор уезжает к новому владельцу в Одессу. И, возможно, мы уже увидим работу этого ветрогенератора от нового владельца. То есть это видео будет адресовано непосредственно Олегу. Ну, возможно, мои зрители подчеркнут какие-то технические моменты. Значит, в процессе разборки я буду рассказывать, что и где и как стоит, чтобы Олег мог этот ветрогенератор без проблем собрать у себя. Переломный узел растопорил. Ну и теперь идем опрокидывать. Включаем. И так. И начинаем оттаскивать мачту с помощью вот этого троса. То есть, чтобы она у нас сделала уклон. Сейчас чуть подтянем. Так, чтобы она резко не упала. Вот так вот. Пошла. Пошла опускаться. Включаем. И поехали. Так, Олег, самое-самое первое. Обращаем, как стоит лопасть. То есть вот здесь есть плоская сторона, здесь такая вот выпуклая. То есть плоской стороной на ветер. Вот сюда, в плоскую сторону, дует ветер. То есть лопасть крутится за часовой стрелкой. И вот видим, справа у нас прямая линия. Этот треугольник у нас слева. Так, вот этот груз, который отворачивает лопасть, он получается у нас слева. Значит, все лопасти я понамечаю. Ну, то есть вот здесь вот двоечка. То есть они, собственно, здесь везде есть метки. И на лопастях, в торцах, и везде. Ну, чтобы ты ничего не искал, я вот, ну, все это вода текет. Не знаю, как это будет выглядеть. Ну, попробую вот как видишь, два. Я сейчас вот так попробую вытереть. И вот таким вот малярным скотчем приклеить и понаписывать, где какая лопасть стоит. Чтобы не путаться. Все в воде только. Ну, что делать? У нас дожди эти заводали нас. Значит, лопасть. По-другому ее не поставить. Здесь есть вот такой вот фиксирующий болт. Хвост. Все элементарно. Попускаем вот эту тяжку. И откручиваем вот этот болт.
и труба вытаскивается. Так, ну нам-то его снять не проблема. Вот на тачку опустили. Ну, скорее всего, посмотрю, может голову отцеплю и генератор отдельно уедет. Либо, если получится, то целиком. Ветрогенератор в гараже. Сейчас нужно будет все проверить. Вытереть вот эту влагу. Здесь транспортировочные вот такие брусья. Сейчас еще один сюда загоню, чтобы не повредить корпус. В общем, попробую что-то сделать. Даже этот брус распилю. Попробую сюда загнать. То есть при установке их нужно будет повытаскивать. Так, ну надеюсь, что ничего не повредят. Ось не согнут. Потому что кокель, не знаю, придется, наверное, отдельно как-то отправлять. Что его явно повредят. Лопасти отдельно, хвост отдельно. Ну, в общем, сейчас будем как-то его на поддон закреплять.